Приветствуем вас на канале Раиса Кириченко «Дача, сад, огород, цветы». Мы ведем свой репортаж с города Измаил, а это юг Одесской области и юг Украины. Город Измаил находится на берегу красивой реки Дунай. И здесь есть очень интересные места, визитная карточка, которую мы вам сейчас показываем. Кроме памятника Суворову, у нас очень много интересных, новых, таких красивых, построенных мест, сооружений, которые могут и будут уже визитной карточкой в будущем Измаила. Но речь сегодня пойдет не о Измаиле и даже не о Украине. Мы будем говорить о зиме 2021 года. И независимо от того, где вы живете, то ли мы на юге Украины, то ли кто-то в России, центральной России, кто-то в Европе, США, Канада, Бразилия, Канары. Везде будет изменение климата. И оно уже идет, и очень сильно это все ощущают. Но зима покажет свой характер в полной мере. С чем это связано? А это связано с тем, что впереди только начинает разворачиваться вот эта сила мини-ледникового периода. Я об этом уже говорю несколько лет, изучала этот вопрос, все это циклично, и в многих источниках именно вот эти циклы расписываются, описывается именно мини-ледниковый период. А мини-ледниковый период – это не ледниковый период, это лучше. Это есть возможность нам выстоять в это сложное погодное время. Мини – это значит сокращено будет до минимума летний период, тепло, а в некоторых регионах вообще его почти не будет, но немножечко тепло будет на лето, как таково, как раньше было, его просто-напросто не будет. И к этому нужно готовиться. А зима будет очень интересной, но кроме зимы нас ожидают вот эти все погодные катаклизмы очень интересные, прямо начиная с сентября. Смотрите, что происходит в сентябре. В сентябре Солнце и Марс соединятся и будут в оппозиции к Нептуну. Давайте рассмотрим, просто подумаем, поразмышляем. Солнце и Марс. Солнце – это огонь, это жизнь, это огромнейшая такая жизнедающая энергия, и Марс – это воин. Это вот это соединение Солнца и Марса даст настолько сильные вот эти энергетические всплески, но тут же в оппозиции к ним становится Нептун. И вот что происходит. А происходит очень интересное событие. Если Нептун – это вода, а Солнце и Марс – это огненная энергия, это большая сила, то в сентябре могут уже во многих регионах просто-напросто случиться зимние вот эти бураны, снежные бураны. Их по-разному сейчас называют. Они только в 2021 году потихонечку начинали пробовать землю. То в одном регионе, то в другом, там, где было тепло, засыпает снегом, и небольшой мороз устанавливается зима. Вот этот процесс будет продолжаться, и будет продолжаться интенсивно во многих регионах, где было, казалось раньше, тепло, уютно. И обычно в сентябре и в октябре у нас на юге это было расслабление полное, потому что было тепло, и можно было еще выращивать какие-то растения. Сейчас очень ситуация будет непростая. И даже вот это соединение, кстати, с 1 только по 23 сентября будет, а затем Солнце с Марсом будут в соединении в весах уже в октябре месяце. И снова же, но там хотя бы не будет противостояния, не будет оппозиции к Нептуну, и это чуть-чуть будет легче. Но снова же говорила и буду говорить, мини-ледниковый период, он не будет спрашивать, предупреждения были. Лето вот какое у нас сейчас, что происходит, сильнейшая жара, редко где выпадают вот эти ливни, которые смывают все на своем пути. Откуда они берутся, никто не может, синоптиков, объяснить толком, как будто бы с Атлантики это все идет, но оно идет с других мест,
То есть наши кармические задачи, вот эти погодные условия заставляют нас выполнить наши кармические задачи. Или проснуться, принять осознанно то, что есть, то, что в жизни совсем все по-другому, ценности совсем другие, и даже вот эта спокойная, уверенная Европа, видите, что творится сейчас. Против воды, против огня нет никаких сил, никто не может устоять. Единственное, что может устоять, это мир в сердце. Мир в сердце людей. То есть надо находиться в гармонии, в состоянии спокойствия, и там, где такой человек находится, там вот это мир и спокойствие находится. Но что мы можем сделать для того, чтобы подготовиться к такому периоду? Я не буду рассказывать помесячно, что нас ждет. Ну, конечно, будут и снега, и морозы, и снежные вот эти бураны различные. Но будут периоды и теплые, потому что будут давать возможность природа отдышаться человеку, осмыслить и начинать что-то делать другое, уйти от старых стереотипов и принимать и уже открывать новые способы получения энергетического тепла и вообще энергии для питания. Это вот как раз вот эти погодные условия будут создавать эти условия для того, чтобы человек наконец-то ушел от газа, от нефти и других источников, которые просто-напросто уничтожают нашу землю, вытянули все, что могли. Что мы можем с вами делать? Я вас все время прошу, все время летом, как только появились у вас возможности, витамины, заправились витаминами, остальное все закрывайте в банке. Это ваша безопасность экономическая и вообще безопасность вашей жизни. Это вот эта подготовка. Сами себе заготовки делайте. Причем заготовки ваших продуктов, которые выращены вашими руками. Это очень ценные будут продукты. Будете вспоминать теплым словом вот эти моменты. Это видео смотрят в основном люди, которые понимают, что что-то происходит, что нужно изменить, что нужно делать. И вы, если вы уже слушаете, вы уже на этом пути или в моменте осознания, что нужно уходить из городов, вы уже заметили, что города смывают в основном, нужно уходить от рек, где находятся большие вот эти водоемы, и нужно к земле, возвращаться к земле. А если вы уже имеете домик, то, естественно, в сельской местности нужно подготовиться, кроме заготовок, обязательно подготовьте дрова. Энергетическая безопасность и тепло тоже в ваших руках. В ваших руках, в принципе, вся жизнь. Мне только вот это сегодня первое видео, мы прошлись по нашим красивым местам в Измаиле. На берегу Дуная у нас мэр есть такой, Андрей Вячеславович Абрамченко, который вот мечтал застроить вот этот берег, вернее, построить райский сад, и он это делает, потому что действительно очень много деревьев разных посажено. И в те прошлые годы, даже в прошлый год мы смотрели, я наблюдала за елочками, на всех почти что деревьях были до половины шишки. А в этом году ситуация сложная, шишек нету. Только на некоторых деревьях есть старые прошлогодние шишки, и больше ничего, засыхают. О чем это говорит? Это говорит о том, что дерево не может оставить после себя в этих погодных условиях потомство, семена. И этих семян, естественно, не будет для птиц. Поэтому я еще одну просьбу к вам такую взываю и с ней обращаюсь. Пожалуйста, подготовьтесь для птиц, для подкормок птиц. Потихонечку какие-то зернышки, что можно, то, что доступно, складывайте в банки стеклянные для того, чтобы можно было зимой подкормить птиц. Им будет очень сложно в эту зиму выжить, и вся их жизнь, и дальнейшая наша жизнь от птиц, вот это все взаимосвязано, зависит сейчас только от нашего осознания, понимания, от нашего мира в сердце и нашей подготовки к этому прекрасному периоду истории человечества и Земли, мини-ледниковый период. И это будет длиться не один год, поэтому нужно перестраиваться, строить теплицы, утеплять дома,
подготавливать дрова, устраивать себе энергетическую защиту. Все будет приходить в нужное время, но только нужно для того, чтобы оно пришло, нужно вот все старое уничтожить. Видимо, вот эта кармическая задача сейчас вот этой погоды. Это видео только начало нашей серии о природе, о погоде, о климате. Мы будем и дальше рассматривать, изучать этот вопрос, наблюдать за некоторыми растениями, которые и, кстати, некоторыми млекопитающими, различными живыми существами на Земле. Я за ними наблюдаю. Такого просто раньше не было. Мне нужно время для того, чтобы понять, что происходит и почему вот так они себя ведут. Ну что ж, прощаемся с вами. До следующих встреч на нашем канале.